Наверное, у нас больше получилось как бы два разных тайма. В первом тайме э, мы больше владели инициативой, э, больше, заработ... больше давления было на ворота Анжи. Э, больше угловых стандартов очень много было. Но не реализовали свои моменты. Вот. Ну а во втором тайме Анжи уже перехватил инициативу. Ну, надо отдать должное команде соперников. Они выглядели во втором тайме предпочтительнее, чем наша команда. Вот я еще перед игрой сказал, что команда очень организованная, видна сразу тренерская рука. То есть, ну, видно, что команда более сыгранная, так скажем, потому что, ну, все-таки два года, которые мы потеряли, э, дублирующий состав полностью обновился у нас. Поэтому, ну, а по Анжи видно, что более опытная и более собранная команда.